Смотрите в будильнике. О чем думают дети, знает Денис Фурсов. Да, я взрослый, теперь меня директора можно принимать. Сам себе экскурсовод Елена Борисенко откроет новый маршрут. Первомайская улица – одна из основных магистралей в центре города Липецка. Проходит в Советском округе от площади Петра Великого до площади Победы. Антон Пальчиков выйдет на улицы Липецка, чтобы проверить слух. Девочка на год тебя старше была, ей было 8 лет, и она поднимала вес в 100 килограммов. Поверишь мне? Не знаю. Вы считаете, что нет? А ты как считаешь? Нет. Все это и не только сегодня в будильнике.